you. <music> Бути модними та стильними не менше за дорослих хочуть і малюки. Еталоном моди для п'ятирічних дітей є їх власні батьки. Вони намагаються наслідувати дорослих та із задоволенням переміряють мамині туфлі та батькову кроватку. Та незважаючи на зовсім юний вік, вони вже мають своє бачення сучасної моди та стилю. Мода – це коли хтось красиво одягається. нужно или постирать или что-то погладить и будет красиво или что-то красивое купить. Кто для тебя самый модный? Мама и папа, и дедушка и бабушка, и сестрички, братики, и друзья. Но модные вещи покупают. А какая вещь самая модная? Ботинки. Например. Расскажи про ну, блестящие какие-то. Какие, -то? Какие -то цветы, они там штуки? Ну, красные. Ну, то есть, э, черные. Вот так, блестящие. А еще что ты знаешь про ладони? больше ничего. Вот так это, это красиво одеваются люди. Ну, платье, туфли красивые, прическа накрашиться красиво. И ногти накрасить. Все. А кто придумывает моду? Директоры. А что нужно делать, чтобы быть модным? Одеваться красиво. Ты считаешь себя модницей? Да. Почему? Просто я красиво одеваюсь. Мода это когда красиво одеты. А что значит красиво одеты? Это значит и это... там. Ну, чтобы нравилось всем. Кто для тебя самый модный? Для меня мама. А что ж такого мама модного одевает? Платьица. А кто придумывает моду? Не знаю. Мода это когда красиво одеваются там. Ты модница? М да. Какие у тебя самые-самые модные вещи? Есть у меня такая кофточка, такая фиолетовая, маленькая. Потом есть такая ну, не знаю, как она называется, такая кофта через шею. И штаны, это моя модная одежда, такая еле У себя в квартире. Мода – это когда девочки показывают, какие у них красивые моды. У них платья длинные или короткие. Или они одеваются в какую-то одежду. Или в часики. Или в посуду я какую-то. Или одеваются в шкафчики. Одеваются. И все. А что нужно делать, чтобы быть водником? Надо учиться по, по тебе твой размер. Ну и надо было раз, надо хорошо себя вести на моде. Не разговаривать там. Потому что люди могут подумать, что это не модница. И уйти со сцены. Ну, и еще люди еще могут кидать помидоры людей когда люди поют плохо, и они кидают помидоры. И все. Танечка, а ты модница? Нет, я не модница. Почему у тебя что нету модной одежды? Нет. А хотела бы модницей? Нет. А почему? Я хотела быть кошачьим поехмахером. Mm. Мода это... Красивое шо-то. И. И. Что значит быть модным? Чтобы кому-то на день рождения приходить. Или на утренник. Или. Какие у тебя вещи самые модные? М -м, костюм. И все. А кто для тебя самый самый? Бэтман. Потому что он герой. У моей кукол, как такие красивые, плачется. Прически. Виталина завязала так красиво. Лай завязала и раньше. Такие платья мне дали, и мы с ней менялись игрушками было было так красиво и еще я знаю то мода это это не самое главное самое главное быть добрым ну ты же модница да и добрая добрая модница да старина я смотрю у тебя волосики покрашены так по модному расскажи кто покрасил? мама крем краской но они у меня еще более темные, но смевают что-то. Это для того, чтобы быть модным? Да, чтобы просто воспитать у не поверьте, у меня розовые волосы доелось. А что еще нужно делать, кроме того, что красить волосы, чтобы модным быть? И платье подбирать красивые. еще, маникюр делать красиво, еще делать, как подойдет красиво. Да. Как ты модничаешь? Модничаешь всякие любки, одеваю маечки, хи, такое красивое. Платьица, штаники, спортивный костюм, футболочки, юбочки. А кто придумывает моду? Э -э мама с папой. Моя мама работает моим махем, а мой папа массажистом надо одеваться красиво. И юбку или шовтики. Красиво одеваться бусы и браслеты. И обувучи. Ты модница? Угу. Рассказывай, что у тебя самое модное? Савафан и платье. И почему они у тебя самые модные? Что там? Расскажи. Потому что они красивые и модные. Это, это одежда красивая, красится, все красиво одевать. А какая сейчас самая модная одежда? Платье там есть еще. Как ты считаешь, какое платье будет на сегодняшний день самое модное? С рисунками разными сердечками. И там еще есть цветочки у, у кого-то, есть блестяшки, блестинки маленькие. Есть розовое платье, я беленькое такое, светло-белое. Расскажи, какие у тебя самые модные одежки. У меня есть платье, там, там на них бабочки и, и корона с ними. И еще волшебная палочка, розовая и голубая. Она такая, есть там на волшебной палочке бабочка, и она разноцветная, а палочка зеленый, светлый, красный, розовый и желтый, и голубой, и все. И, и есть там э, такой свет, а, светло-сиреневый э, на утренник, на выпускной. Э, у моей подружки Маши, ну она не тут, а в другом месте живет, и она в садик не ходит, потому что она заболела, и к ней когда-то ходила ну, она пошла в кафе, ну, детское кафе, и я там платье одела такое красивое, с блестинками, с бабочками. Туфли и такой костюм, такое платье. Синего и белого. Красивого. И вот эта цветочка. Как ты думаешь, что нужно делать, чтобы быть модником? Покупать красивые вещи. И туфли, и браслеты, кольцо, пусы. Очень красивые, красные, зеленые, оранжевые, золотые. В садик и куда-то ходить, в город.